городу нашему Анапе я желаю процветания, чтобы в наш город ездили с удовольствием, чтобы любили наш город. Ну и чтобы жители были доброжелательные и гостеприимные. В преддверии праздника города нашего я желаю моему любимому, замечательному городу процветания, нежности, радости. Желаю, чтобы в городе было только все благополучно. Наш город замечательный, красивый, красивые улицы, чистота кругом, зелено. Пусть к нам едут гости, мы приглашаем всех со всего мира, со всей страны нашей любимой. Приезжайте, мы вам рады, счастья тебе, мой город. Это самый лучший город не только в нашей стране, но и на Кубани, потому что он очень солнечный, очень приветливый, располагает к такому спокойному проживанию. Я желаю нашему городу, своему городу, мне кажется, я считаю, что сейчас он для меня родной, я ему желаю дальнейшего процветания. Тепло, солнце, уютно, море, не надо никуда ехать, отдыхать. То есть все блага, которые пенсионер хочет получить в возрасте, они здесь есть. Поэтому мы здесь просто живем вот в удовольствии, в счастье. А городу я пожелаю прирастать зеленью, детским смехом, удовольствием еще большим, чтобы молодежь ехала сюда, а мы будем им помогать.